Салют, представься, пожалуйста. Микки Маус, Выборг. Как дела в Выборге? Отлично дела в Выборге. Ну зачем приехал тогда? Приехал разъебать Витю Классика. Кто это такой? Витя Классик, легенда батлов, сын до баттла, еще увидел его. Чей сын? Чей сын? Сын до батла, ладно. Ай, все, забей. Ну так и что, расскажи, что скажешь вообще еще о нем такого плохого. Почему он? Почему с ним решил? Ну, Индобаттл, опять же, есть точки соприкосновения. Но решил его сегодня тут вздернуть. Ему не выбраться из петли. Сегодня он будет тут хрюкать, как тогда, когда я его пиздил фэтли. Так, давай покажу, дальше. Что тебе даст победа в Индобаттле? Победа? Ничего, в принципе. Ну, хайп, может быть. чуть-чуть. Окей. Не показывай никого. Это размер должен быть в секрете. Мы тебе удачи. Давай, сделай горячо сегодня. Салют, представьте, пожалуйста. Привет, меня зовут Витя Классик Рейпер. Кто сегодня твой противник? Мой противник сегодня Микки Маус. Почему он? Ну, как обычно, как обычно. Потом либо он, либо никого, у меня такой стиль. Ну, предложение так и круто. Почему ты оделся как сеньор? Ну, потому что сейчас модно быть одетым, как сутенером. На самом деле, просто злато. Злато люблю очень. Охрененное масло. Исполнитель нашей программы. Так, ну расскажи, что вообще, возвращаешься в игру или... Поставить? Да, да, многие, кто за мной раньше следили, они, наверное, думают, что я либо умер, либо... Все равно умер, как бы в их глазах точно, но это не так. Я как бы все эти 10 лет я оставался на месте, писал свои тексты, готовился вот именно к этому батлу, купил золотую куртку и врываюсь полностью, начиная с того верса. Вот. Кто забыл обо мне, бля, зря. Бля, мне уже скучно. Ну блядь, ладно, посмотрим, блядь. Благословителя, Салют, с вами Ресторатор. Это Universus Battle BPM. Три буквы, сука. Пошумим, блядь. MC <звы> слева, представься. Витя, классик, рэп, рождай, не, йоу. справа. Микки Маус, выборг, привет. <звы> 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 Правильнее говорится киборг, но... но а, я представлю судей. А судей сегодня <звы> нет. А есть ставки на спорт. Леон. Ссылка в описании. И... кудра это еще. Ну, Очень хорошие шмотки. Мне не дают, поэтому очень хорошие. Это... Факт. Дадут. Это факт. А шмотки там тоже, может быть, дадут. Пошел нахуй. Поехали. Диджей, давай бить первый. Начинает МС справа. Микки Маус. Поехали. Окей. Oh. Я верну тебе свой 2008 Время, когда тебя выносил гей Джонни Бой Ну куда уж легче не мой Строил флагман басов Ты доверчивый, но и где Он же вроде тебя обоссать хотел Надо бежать по да, кстати, как моча, В тебя поверили фэны Ждали твой успех Ты загибись на солнце Ты их подкачал Теперь с тобой не хочет быть и никто Ведь тебе отказал даже драга Это что пуйка, качок Что интеллектом дупу Не вынадлежит этих за даже за год Окей okay. Ты нахуй не нужен Ты дважды забытый Ты похоронен Какой тебе грань Ты труп Тебя пожирают черви А не размером с макароны Все будет по канонам жанра Я рап этой музыки, ты Джанга, эй, бой, ты на индобатле один, попил про деньги, ты задовольно жатый, ага, ты меркантильный головы. Заплати тебе грамма, нет у тебя грамм но это грязь во рту, и это стоматит. Вымысь мылом свою пасть, ты пиздишь всегда, и ведь хватит постов Ты клялся любви, это глупость, но переехал в Питер, а как же твой Владивосток? Настоящий бутон, Саша Рэп, тебе не быть как он никогда. Саня всегда оставался с собой, и как ты свои принципы, он не продал за кусок пизды. Ты не опасен, и пусть версус для тебя битва дома. Я легко объясню им, что классик для меня всего лишь это вид гандона. Ваш фаворит не уместен здесь никак, за него глупо топить же, для него тостинг, это бытовая техника. Ну тогда группа -то Ты пытался делать грам, но пытался честно то твои пальчи выебало, все ливать, и Тебя то тебе пиздили долго, а причем как ребенка, а за то, что отбил пальц, зачем ты забыл? А я напомню про Владивосток, Скоро я соближусь, но ну, лох, я тебе вырыл могилу так, чтоб тебе будет закипеть, и комфорт не тут полось. Спокойной ночи, нахуй. Есть что ответить? Да. Я ухожу из рэпа после этого. ха ха блядь. Никогда не зарекался, что не брошу. Да, я был фанатом касты в прошлом, но из тусы и списка я сдулся и слился. Как тут появился, так уйду по-английски. Возможно, ты слышать не рад, но время вышло, антрак, либо ниша не та, ведь ценят товары, машина вышвыривает выше от того, вернуться на путь, забытый когда-то, тяжеловато, система обкладывает решетки палаты, а плакаты, дышит на ладом, бывшая правда, тебе надо быть в тренде, Топы ребрендит, решают толпы, куда тебе метить, и ты на зарплате, как на батарейке, эти слова и нет цели, больней пить, читер рождения, у тебя сверхположение, но тебе врет отражение, ищи проблемы решения, или пищи, как отщипанный главное, щипа важнее, но твой щит на время, новая смена уже на подходе. Переобуйся, как много раз делал Готовая схема, проверим в работе Но стоит тебе что-то сделать не так Или блистать, перестать Твой неистовый стайл Они норовят вниз пролистать от списка дизлайк Зарапали имя на партах во время диктантов Но прости, братка, чтобы тебя как МС обвести Мне понадобится опустить планку Бывший фанат, возможно, ты слышать не рад Время вышло, антракт в моем плеере Громче воды, выше травы Не бывает бывших фанатов Я никогда не зарекался, что не брошу да, я был фанатом касты в прошлом, но из тусы, из списка Я сдулся и слился, как тут появился, так уйду по-английски Ра! Окей. Ты падлить-то будешь? <ilan> Во <anders> втором <gibberish> раунде. нелепый мс классик, мне мой шуточный mm -hmm. стиль, классик, никому не нужны дебил, классик, я тут Лудман терпи, кастинг. На тебя молились, ты был кумиром для школьников, остался сука, кем ты? По забыточи с оскебалом кассира, пятерочки с целями охранника ленты. И тут как ряд, ну, как бутон, ты половая тряпка стал каблуком. И ты раскисал шляпки, смог как бутон, ты как Джонни Бой. А тебе не тунцом, не подачи, и твой респект, высоток только хлеб, сколько срача, на поток, но вы, а нет, ниже не панчи, ведь ты же мертвый, как вы кендет, ты кодячий, ты Подикай, чем я играю, ебаный фрик, делаешь вес, но ебаный сыр, у нас на 140 bpm, тебе выдадут сын там ждет суицид. Ты тупоголовый, как сын сина. Ты тут, тут роли бензина, я на батах машина. Ведь весь так ржет, но ему каншот, но ты не трочит сам шива. Десять опасно, ведь каждый мой тейк дышит вас, как асма. Я собираюсь руки, как части пазла. меня ждет мой асгард, это я всегда знал. Если я оппонент, я тебе пизда вынесу, не бэхли, твоя музыка как то сана звучит, она стонет, как блять, я засуну ей кляп. Ты хочешь слить меня, но ты лох, твой путь нахуй покажет пилот. Но все так же любители тактов и нот, От проем, ведь я знал наперед. Во мне достаточно ведь мой стиль порожден в огне, как спаун Я ебал по псу, так же, как андеграунд, так жестко Уберите от экрана подростков Знаешь, я убил бита, после вести до бит живой Я на каждом фото стою со своей телкой Запиши уже, наконец, бит женой Спорим, она тебя там перечитала бы Ты давно не МС, зачем там болеть, что за на текст Тут во мне контест, тут я убиваю классика, как Дантес Бау, блядь! Бля, ты идешься к Джонни Бой? Я только достать, телефон и попытался сделать селфи. Реально еще не хватало. Спасибо. Йо, йо, йо. Хотел падла? Окей. Когда в баре есть второй МС, меня начинает трясти и током. Они остановить меня не смогут, так что пощади проси и бога. Я как седок же под сиропом, рука тянется к узи Но когда в баре ты, Микки, мне проси похуй. Чтоб не остаться внизу, на новую школу сменил олдскул А тебе, чтобы уйти на пике, надо будет тупо поменять стул Если ты супергерой, то человек голод, И в этой игре не нужны читы Ведь я не встречал людей голубей, не встречал людей голубей, чем yeah. ты Мой хип-хоп это дайвинг на Мальте твой Хуёк отрубили в Таиланде, не тайно хотел поступать в театральный Но, увы, поступаешь как тварь ты, как сей парень буквально Что только по нику обладает, но здесь в баре все палят Что ты скорее Алексей Панин Пау-пау, ты упал, мой квадрат ебал твой овал Ты не смог поступить я там преподавал, вызывай катафалк, это, это факт. Кстати, я отодрал свою кобылу за один удар кулака по рылу. Перевернул игру два раза, и все осталось, как было. Мы перебили, видимо, невидимо, любители. Теперь они в обиде далеко не нарепите. Это видите тупаки не педите. Но меня не переубедите, буду правду говорить. Я не перегорю, будто бы фитиль. Переберите хоть все эпитеты, но как не врите, быть на репите судьба, убийь теперь так и выйдет. полива на майке, меня перебивайте или не перебивайте. Мне наплевать, мы прибыли на пати, не в адекватных хипхам преподавать или перепелинать. Навали колонки, не берите девайсы. И впереди нас ты никогда не будешь вайся. Если опасаться, то переодевайся. Мы прибыли на батл, собрать кассу. Дальний восток, и мы валим на сто. Твой ебальник, растоптан летальный исход. Это Дальний восток, и мы валим на сто. Твой ебальник! Microsoft андреальный иск от Ты будешь свои старые треки читать? по крайней мере, понятно, что я говорю, братан. Давай третий. Hmm. Ok После последнего батла Шейни мой стиль на устах, а теперь им знаком. После последнего батла мне похуй, кто бэтл с тобой, ведь ты бэтл с хохлом, ты трус. Ведь ты бэтл МС, что по сути не бетл ни с кем, я зову тебя Окси. Ты его ассистентка, трёх, сколько променяли из Упс, тут нельзя шутить так, но тут только правда, во мне нету страха. видя любит извиняться, а значит ты помнишь, что в твоем рэпе есть птаха. Ты перед Давидом стоял на коленях, ебать ты рыцарь. Я закину факты в печь, как дрова, ведь от этого всего супердак дымится. Ты ездил в свою бывшую, Елена, осторожно, если как Саламандра Пишешь свой пост, его мост требует Не жду лайк и репост, вот таких уил Перед там эта мразь Решила вдруг вернуться, ведь его комедий каверы не зашли Хочешь грайм, но ну лучше делай дабл тайм И лучше даже не лезть наш мир Меня уже отошнит от вас всех Эти рэперы рук лить, и их пора сдать Будь нельзя, не на бабки Разведут рогат, если капельческий вид будет на пути Понял? Здесь о ком я Ты ради хайпа готов сесть на копья Ты записался тогда по с губы, и баста Вот за это дерьмо будь ты проклят Не ради того, что они ему стали близки Или их песни как-то впечатлили классика Ты ради хайпа, слышь, нахуй тебя нахуй хуек вместе с для пацанского тазика. Я ненавижу вас, блять, если вас не выкупает, вы продаете даже за И Я так думал не один, но теперь на Твиттере пишет про вас туполепные отзывы. Нахуй твой респект, нахуй твой камбэк, мне сказать уже больше нечего. Ты выдавал свои бата за кровь, но она за вкусом месячных с кетчупом. Тебе есть что терять, иди в офис, работай на благо семьи. Ведь она лей мне пивка, ведь ты как в своем клипе, но в роли той наглой ебучий свиньи, сука. Говорят, что он сказал? Ну, нормально, поехали. Зажигай. Этот куплет я писал 10 лет и 3 месяца. Yeah. <плес> yeah. Я делал бетвы не то. Выпускал альбомы и клипы, это все тоже не то. Единственный раз я попал в вести рэпа, когда играл в ладоши с Редо. Так что удачи, пидор. Кстати, кто победил, это очевидно. Ведь я накачан как драга. Только я был накачан пивом. Вас презираю. Смея от рэпа. Это не юмор, правда я даю обратку, идите нахуй, пиарьте юных калатов, вы хайпажоры, бизнесмены, вам до культуры нет дела, моя хрустит карьера, рэп это грустное дело, похуй умру старовером, уйду из рэпа, песня спета, остался буквально миг последний, инда батл, братка, как так-то, верни мне деньги, я плея хейта, мой куплет это ереси бред, вот тебе респект, как найти же полиза в толпе, на нем кепка в рэп, рифмы панчи, новый рэп, везде светят одни и рожи, вильможи, вы вложены на то, что вы позже Пожнете, мы и вложим, честно Ваши паблики поебень Годы пройдены в плане рэпа далеко за границей Но меня рвет на родину Чем вы кормите и поколения? Они все впитывают, скалы бели ЛСП на рифмах и панчах Это прямая пропаганда геев Все тянут ебало, я помню ваш паблик в начале Просили репосты, а правда останется правдой Будь то стихи или проза Как говорится, достал нож, режь Поднял ногу сы. Мы рубим мосты. Влади делает с Яниксом фит. Ебаный стыд. Каста, как это мило. Масс маркет хиты под копирку. Нас мало. И пусть нас не видно. Мне стадо, мы амурские тигры. И я не дождусь при жизни. Твоего репоста, скорее всего, из забывших меня можно составить село. Не повезло. Я создал граффити команду хуй. Считаю это добрым знаком. Если приедем в твой город, то можешь смело идти нахуй. Раунд! Горячо, горячо. Сними дубленку, ёптую, тут, блядь, О -о -о! плюс 30, нахуй. Блядь. Под ней травмат мне еще за мая застреливать. <свист> Доставай из кармана травмат из воровского. Так, спасибо, пацаны. Охуенный экспириенс, короче, это был Versus Battle BPM. Пошумим, блядь, всем пока.